Есть данные, что каждый год открывается множество новых видов животных. Конечно, большинство открытий приходится на мелкую фауну, насекомых, членистоногих и прочих беспозвоночных, но и среди достаточно крупных особей присутствуют те, кто раньше не попадался на глаза человеку. Однако, практически все эти виды тут же попадают в Красную книгу, ведь они априори находятся под угрозой исчезновения. Ну а из самых свежеоткрытых животных, конечно же, выделяются змея, имя которой дал Леонардо Ди Каприо, волосатый еж из Филиппин, более похожий на землеройку. Каталис — это, пожалуй, самый противоречивый экземпляр, потому как не совсем понятно, это отдельный вид или следующая стадия эволюции домашней кошки. Ну и, конечно, огромное количество всевозможных подводных видов. Насколько все эти животные новые, науке еще предстоит выяснить. Возможно, они просто хорошо прятались. До новых данных.